Ну и всем привет, друзья. С вами я, Тима и мой круг. Как его назвать такой? Ну, будешь у меня, короче, Димой. Тима и Дима. Все. И вышла обнова. Я, правда, вам там не показала, но... Вот он когда-нибудь, когда буду заходить. Ну, ты пока стой. Я пока посижу. И на коленях ухаживать, пожалуйста. О! Только два бензина самого возьму. А потом я буду уже отдыхать. Давай, заливайся быстрее. Эх, вот. Как-то там должен, ну вот и все. И вот давайте строй. Так, мне выпала подсветка вот такая вот красивая. Красивенькая. Ничего. Ничего. Давай. Так. Сюда. Так. Да ничего. Ах, не упала. Все. Я помню еще на карте, только где он. Нет. Он меня уже задолбал со своим пом. Блин, он захотел. Хотел бы я. Я хотел вообще не обидно. Одну мы найдем по дороге.
Ладно. Ну ладно. Давай едем уже все. Все. Господи, дай. А что мне сказать? Ничего сказать. Но никто не научит, поставили подвеха песка. Ладно, давайте. Едем. Что-то мы разгоним. Едем быстро. Быстро. Хочу дом. Хочу дом большой. Могу. Отсюда было по два. Я не понимаю, что поставить. Ой. Я вот это вот понимаю. Это... Надо. Давай доедем до магазина. Здесь там бенз будет. Все. Ну, ты нормально. Это вот там бензин есть. О, целых дуванов можно. Нет, ты теперь получай. Ну блин, ну номер. Ну я чё, из него буду уходить?
Ой, извиняюсь. Извиняюсь, что так вышло. Ура! У нас есть топливо. Ладно, извиняюсь за то, что я его убивал, там все такое. Извиняюсь. Братан. Ты хорош. На самом деле. И ты молодец, что тут. О! Так, больше нет. Может, еще будет? Так, я так понимаю, еще не будет. Ну, тогда я покушу. Нем. Нем. Покушал свиночку. Еще хочу. Ну, как накушался. Ну вот, наелся. Можно ехать дальше. Эх, жалко мне его. Так, ну тут все едем. Так, ну все, я один остался. Так. Господи, она у меня даже светится вот это да. Ой-ой-ой. Нет.
Господи. Господи, я не умею рулить. Не, вообще я водитель года. Самый лучший водитель 0 звезд. О, магазинчик, магазинчик. Еще один магазин. Ну классно. Нет. Да, это магазин. Все. Иду смотреть, что там есть. Ой, сколько там комиксов. Я уже забрался. Давай. Ой. Нет. О, да. О. Я не думаю, что это так страшно. Давай, давай. Иди. Ой. Мяч верни. Нет. Убил. Да, его, наверное, нет автобуса. Так, съедаем все.
Ням-ням-ням. Ну, еще продадим некоторые вещи. А, у меня тогда был пистолет. Мне вот интересно, сколько это стоит. Сколько стоит вот это. А, не, он слишком большой. Тогда возьмем мы вот это. Вроде маленькая. А то поместится. А, не поместится. Жаль. Ну, тогда это возьмем. Не, я лучше его поменяю на новый. Так, ну. Так что, вот поставил. Да, всем пока. Короче, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И ставьте лайк и это. То есть напишите комментарий, если любите свою маму. Ну и всем пока.